Ну что, закрыл сделку? Сколько срабил? 1080? 84. 84 косаря. Считай, долг выплатил. Блин, Джим, я столько пахал, это мои деньги. Не твои. Джим, они нужны мне. Сэму нужен план. Мой сын сегодня взорвал бассейн. Фрэнки нужен отпуск. Они родные, только не знают об этом. Я хотел обсудить наследство твоего отца. Вот что он тебе оставил. Набор для бритья? $150,000. Я должен отдать их его внебрачной дочери, о которой я даже не знал. Как написано в некрологии, у покойного остались сын и дочь. Вот так. Я официально не существую. Привет. Я Сэм. Фрэнки. У нее глаза отца. И нос. Не понимаю, у тебя же не было сестры. Теперь есть. Сестра, которую он никогда не знал. Фрэнки! Что вам налить из местного ассортимента? Клянусь тебе жизнью, что никогда, никогда, никогда тебя не покину. О да, спасибо, это звучит ободряюще. Путь, который только начался. Ты классный человек. Парню повезло, что у него такая мама. Образ отца, который я запомнила? Задние огни на машине, в которой он уезжал к новой семье. Мам, ты знала? Она росла без отца. Это был его выбор. Я не могу признаться, кто я. И погружаюсь все глубже. Почему я ничего не знаю о тебе? Этим летом мой отец всегда говорил: главное, стремись. В смысле? Результат не имеет значения. Главное, бороться. В любой ситуации. Даже когда плохо. Типа как сейчас. Прошлое может преподнести сюрпризы. Ты рассказал ей все, что знаешь? Не представляю, как. Может, нам пора попытаться стать... людьми? Такие, как мы. Летом в кинотеатрах.